Всем привет! Сегодня мы с вами приготовим японский заварной бисквит. Меня он прежде всего интересует как покрытие, то есть как материал для покрытия тортов. Также его используют для изготовления рулетов и основу под некоторые муссовые торты. Для его приготовления нам понадобится молоко, сливочное масло. Здесь у меня идет одно целое яйцо и желтки. Здесь белки, соль, мука, сахар и ванильный сахар. И краситель, так как у меня будет цветной бисквит, мне нужен будет краситель. Я буду использовать водорастворимые красители K-Color сухие. И сначала я хотела сделать оливковый. Я недавно на днях лепила фигурки черепашек-ниндзя. Идеальный прям вообще цвет получается оливковый. Но попробую, наверное, сегодня сверкающий изумруд. Очень интересно, как он получится. Самое первое, что нам необходимо сделать, это заварную основу для нашего бисквитного теста. Мы ставим сотейник с молоком и сливочным маслом на средний огонь и доводим практически до кипения. То есть появляются первые бульки, и я засыпаю сразу всю муку и начинаем активно мешать, пока тесто не свернется полностью такой гладкий, практически глянцевый комок. И дно кастрюли полностью покроется налетом. Переносим нашу заварную основу в чашу миксера. Добавляем сразу краситель. Краситель можно добавить как в сухом виде, так и разбавить его немного водкой. То есть он будет у вас жидким. Здесь разницы никакой нет, все равно все это перемешается. Также красители можно использовать абсолютно любого вида. Гелевые, пастообразные. Все на ваш выбор. Миксер ставим на среднюю скорость, насадка, лопатка и перемешиваем для того, чтобы наша заварная основа остыла, чтобы яйца при введении их в заварную основу не свернулись у нас. Яйцо и желтки добавляем по очередности, то есть по одному, и все это в процессе перемешивания. А пока у меня перемешивается, я начинаю взбивать белки. В белки сразу же добавляю щепотку соли и взбиваю сначала на маленькой скорости до появления пузырьков. Большое количество пузырьков появится, и начинаем постепенно вводить сахар. Также постепенно мы увеличиваем скорость. Белки взбиваем до плотного состояния, то есть при переворачивании чаши они никуда не деваются. Вот я переворачиваю чашу, они не двигаются с места. Затем в несколько этапов добавляю белковую массу. Тем самым мы смешиваем обе массы. Я буду это делать на самой маленькой скорости миксера, но так как миксеры у нас с вами разные, и если у вас на самой маленькой скорости миксер работает как ужаленный, то лучше всего воспользуйтесь лопаткой для перемешивания. Как вы видели, я в белки также добавила немного этого же красителя, чтобы обе массы у меня соединялись более равномерно, то есть цвет получился более-менее равномерный, без каких-либо таких вот вкраплений. Теперь подготовим противень. Противень я беру самый большой, который у меня есть в доме, и застилаю его пергаментом. И выливаем полностью тесто на пергамент. Края пергамента я загнула, для того, чтобы у меня тесто не убежало дальше положенного. И распределяем. Толщина должна быть где-то 5 мм. Более-менее равномерно распределили. Теперь мы включаем духовку, хотя она уже давно должна быть у вас разогрета, на 170 градусов. Выпекаться такой бисквит будет от 13 до 17 минут. Все будет зависеть от вашей духовки. У меня выпекается 17 минут. Возможно, кому-то потребуется и меньше времени. Все испекли. И теперь сразу же переносим его на какую-либо ровную поверхность. Затем даем полностью остыть и переворачиваем и снимаем пергамент, так как нас больше всего интересует обратная бархатная сторона этого бисквита. Полностью остывший бисквит я буду заворачивать сразу в пленку и отправлю его в холодильник. Хранится он в холодильнике обязательно в пленке. Я храню вот в таком вот виде. То есть можно даже из картона сделать такие тубы небольшие и сворачивать, так как очень неудобно, если он будет в развернутом виде, он занимает очень много места тогда в холодильнике. В течение 2-3 дней, в принципе, можно и в холодильнике держать. Если на дольше нужно его оставить на хранение, то в морозилку переносим. Так, сейчас снимем пергамент. Очень аккуратно, особенно по краям, снимаем пергамент. С одной стороны у меня получился темнее. Это, видать, особенности духовки. Но вот этот вот эффект даже мне очень нравится. Получается, как будто типа кожа питона или змеи какой-либо другой. Ну, красивый получается эффект. И сами видите, поверхность получается необычная, бархатная. Сейчас еще развернем вот этот вот бисквит, эту заготовочку. Здесь я окрашивала его цвет вишня. Обалденный тоже цвет, полностью совпадает с названием. В инстаграме я уже показывала своим подписчикам этот бисквит. Вот тоже вот такая вот поверхность получается.
С этим бисквитом работаем как с тканью. Мы можем вырезать ровные полоски, равные высоте нашего торта, и выровнять торт кремом и обтянуть поверхность торта. Также у меня есть еще вот такая вот заготовка. Это цвет фиолетовый. Вот такой он получается, но он уже немного подсох, так как я его не сразу в пленку завернула. Ну, не суть, он у меня просто как бы для образца. И главная, конечно, фишка этого бисквита то, что он очень эластичный, практически как прорезиненный. Видите, он гнется в разные стороны, то есть не составит труда покрыть поверхность любого торта таким бисквитом. Также можно поиграть с цветом. Допустим, вы уже смешали белковую массу с заварной основой, и уже, к примеру, вот в такой зеленый цвет можно сделать оливковые вкрапления, то есть оливковым красителем сделать всякие разводы, и также залить на противень, и будет с переходами цвета такой вот бисквит получится. Тоже очень интересная поверхность. В следующих видео вы, конечно же, увидите оформление различных тортов таким бисквитом, так как я им немного заболела даже. Мне очень нравится эта поверхность. Если вам так же, как и мне, нравятся вот такие вот новые материалы для оформления наших тортов, пробовать что-то новенькое, ставьте пальчики вверх. Я, как всегда, желаю вам удачи в ваших начинаниях. Всего вам самого-самого доброго.